Божьей милости, если вы нуждаетесь в Божьем прощении, если вы нуждаетесь в том, чтобы Бог вас помиловал, благословил, прикоснулся, исцелил дух, душу и тело, то это время для того, чтобы выйти наперед и обращаться к Богу. Бог, который тебя любит, который льна курящегося не угасит, готов обратить свою милость к тебе, брат, сестра, и это время для тебя. Да услышит нас Бог. Молитесь, обращайтесь к Нему, к живому Богу во имя Иисуса Христа. Аминь. Молимся, друзья. Стучит, стучит железный молот. Кто-то нуждается в прощении. Идите к Иисусу Христу. 1001 раз идите. Идите к Иисусу Христу. Есть такая возможность, есть такая привилегия. Молод ли ты, в средних годах или в почтенном возрасте, иди к Иисусу Христу. Иди, есть такая возможность. Уникальная, кстати. Прохожий, слышишь ли, прохожий, о человек, остановись, взгляни на гору, на Голгофу, распятый Бог. Вот теперь время благоприятное, вот теперь день спасения. Взгляни на гору, на Голгофу, распятый Бог, в венце висит. Господи, прими молитвы наши. Пронзи дай силы, выходя к Тебе, к Твоему престолу благодати, получить это драгоценное прощение и силу быть победителем, но не побежденным. Господи! Никто не разделял с Ним горя. Господи, к Тебе обращаемся. Никто не клал Помилуй, Господи. Роз. Прохожий, Господи. слышишь ли, смотрися Господи, в Его прекрасное лицо. сделать этот шаг, Господи. Прощая зло, коварство мира, Христос молился горячо. Прощая зло, коварство мира, Христос молился горячо. Взгляни в глаза, в них столько ласки, тепла, прощения, доброты, как я хочу, мой друг, сегодня, чтоб виден в них был я и ты. Прохожий, слышишь ли, прохожий, о человек, остановись, взгляни на гору, на Голгофу, распятый Бог, в венце висит. Взгляни на гору, на Голгофу, распятый Бог, в венце висит. Боже наш праведный и милосердный,